Тарани війни історії нескорених напередодні 68-ї річниці з дня перемоги. Віка новини пропонують увазі глядачів розповіді про важкі військові часи і справжніх героїв. Оповіді учасників Великої Вітчизняної війни даємо від першої особи наступну історію. розповідає радистка Галина Соболевська, якій одній з перших вдалося перехопити повідомлення про капітуляцію ворога. У нас путь була на Дрезден, тут. Уже я зв'язніська працювала. Это было 8 мая. Как женщина, я много чего там подслушаю. То меня такие были приближенные, у меня они спрашивают, Галя, ну как дела на фронте? Как шой, что шо и как? Я говорю, уже капитулировали немцы. И получилось так, что утро я не знала, что мне делать. Я хотела прихорошиться, загорелая. Устала я, так, так, плохо выгляжу. И я решила найти немку, чтобы сделать себе перманент. Я пришла, стала в браму стучать. Я, выходит, немка молодая, побачила меня в форме я. И говорит, девушка, что, что волен, волен что хотите. Я ей рассказала, что хочу завивку. О, она рада завела меня в комнату, накрутила бигуди, все сделала как положено. Я уже тороплюсь домой, не домой, я а в часть. И запрятала все свои кудри. И как могла, одела берет, если пилотку одену, то будет видно. Я подхожу к своему расположению. А мне солдат с таким с такой ненавистью, с такой злостью говорит, ты где лазила? А я говорю, ты почему так со мной разговариваешь? А тебе создадут из-за нее дивизион два часа по Дрездену раз, девушка пропала, а вот она наявилась. У штаб до командира. Я захожу, товарищ, товарищ майор, я вас слушаю. Галя, ты где была? И я говорю, товарищ майор, ну я правду вам скажу, завивку делала. Он начал, Галя, как ты смела, враждебный наш народ, ты пошла, тебя убили, за тебя отвечать, как ты могла на такой шаг пойти? Я, ну извините, товарищ майор, я, я не думала. Я ж у формі. Хто мене вб'є? Що форма твоя? Уб'ють, закопають, ми тебе не побачимо. Галя, п'ять суток гаубахте за твоє таке рішення. На этом пока закончу.